Классная футболка у тебя. Да. Кажу, классная футболка. Ага. Вот а еще, что, разумеется, что такое футболка, что такое сорочка, да? Та? Ну, сорочка, рубашка. Так сорочка или рубашка? У а рубашка, да? А может сорочка? Так, як... так я. Это Шиван. да? Ага. А ти що? Ти звідки будеш? Я не звідки. Не Я сидів. на відки не сидів. Не сидів, ні? Ні. А хотів би сидіти? Да ні. А то ви на ветках сидіти. А да, ну давай. Я вот дивися. На от хотів. У тебе мова чи язик? А Бог? Ну, так давай я а, хочу, як, як правильно буде. А, так. ну давай. Та, та видиш, тобі все, Дивися, ти, по-перше, говориш язиком, а через язик, який ти проскакуєш, лежиш, то ти звук виключив, Падла ти русская. Не, поняв, да? Все це таке є? Ти говориш язиком. А язиком ти пропускаєш члени, тільки що ти сказав. А раз ти пропускаєш язиком. Значить, ти його лежиш. Видиш, як то? От ти Ты тільки йдеш. Щой... Туп... От це друге діло. Якщо тебе, давай ми з тобою не, не поспілкуємося. Ну добре, розкажи мені, от я тобі питання задав. Давай. От ти коли 22 іюня 41-го року, коли Гітлер напав на СССР, хто винуватий? Гітлер чи стар? Ти дебів? <реш> я ж тобі відповісти не можу, значить ти вже дебіл? Я ж тебе поведував. <реш> Микола мене звати. Мене звати Микола. Ні, тебе тільки що ти ж язиком промовив про якусь жінку легкої поведінки. Ты. Ну от я ж тебе запитався, ну ти ж, ти ж у мене розумний, да. Ти можеш відповісти, хто винуватий? Ну, ти ж можеш відповісти, хто винувати? Гітлер чи Сталін? Гітлер. Гітлер. А як ти думаєш, а коли Гітлер напав на Польщу, теж Гітлер винувати? Чи винувати поляки? Гітлер, Гітлер, я теж. Видишь? ми вже ми з тобою праві, я теж так сам. А коли Сталін напав на Польщу, хто винуватий? Поляки чи Сталін? Подожди, а коли Сталін нападав на Польщу? 17 вересня 1939 року. То дебил. Ну от види я так поняв. От ну. на тому, я тобі даже не буду тебе, тебе тобі що сказати в ответ, але як сказав твій внутрішній валовий продукт Російської Федерації, хто називається, сам прозиває. А я, а я тобі скажу, що 17 вересня 1939 року Сталін напав на Польщу і взяв в полон більше 200 тисяч поляків, а 24 тисячі поляків, польських офіцерів, плюс поліції і ага. прошій інтелігенції було розстріляно у 40 му році. От видиш, який ти дебіляк! то от, от видиш, от ти тільки я кажу, що ти тим язиком все лижеш, все ти, все ти переводиш на половині шляпи. Я ж тебе розумію. тому що ти громадян Федерації, а значить ти є істинний федераст. А оскільки ти вважаєш Путіна, а ти Путіна, як тебе запитають, ти Путіна вважаєш? Понятно. Ну, о, то ти можеш букву F, F, букву F поміняти на букву П. И получится досить созвучно. Я думаю, ты зрозумеешь. А ну, ох ты, ай, зря я переключил. Я... С праздником тебя, братан. Дякую, дякую, дякую. дякую, Шикарно. И как независимость? Нормально? Отлично. А, Отлично. а что вы думаете, уже а третий рік после полномасштабного а? вашего а? напада? Третий рік после а? полномасштабного а? вашего нападу. Вы И то есть какой-то... Что? Побеждаете? Конечно, конечно. А конечно. Можно вопрос задать? Давайте, ну, давайте, давайте. Ну добрый. У вас, Кстати, у вас такой хороший интерьер, я ж обижу. Даже как-то зависть меня взяла. Отлично. Ну, хорошо. В да. Подмосковье вы откуда? А я Карпатская область, районный центр Перпенкевича. Не, я был в новом раздоле у вас. В ну, во Львовской был области, ага. в Умане был там, в свое время. Ну, да. Хорошие места там, шикарные. И, блин. И, и, я, и я бывал тоже. Тикси, Воронеж, Вологодская область, Москва был, Орел был, Псков был. Ну я был на экскурсии, а вы ездили на заработки? А нет, не на заработки. Я, я немножко, заработки. Как, я бы, немножко как, бы, как бы работу там имел. Работу. Работу там имел. Ну, нет, я же вы, говорю, вы, на заработке. Нет, государственный ваш. Государственный ваш. А, то есть вы, наверное, этот самый, как этот? Тот самый. Бляха, вот блях, тот самый. Ну, как этот там? Замминистра. Шпион. Шпион. Замминистра были? Нет. Нет. Не Нет? удостоил. Блях. Кто? Не удостоил. Не удостоил. Ну как, вы говорите государственная должность, ну, государственная как служба. Ну, это не будем как бы... Ну, я ладно, все. Хотел Короче, бы вас спросить, мы... вот подождите, вы как-то запрашиваете. Спрашиваю, забрали. спрашиваю, спрашиваю. А вот скажите, э, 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 вот я вас прошу, э, только ответьте честно. Хочу, Даете слово, чтобы честно говорю, ответить. А я всегда честно отвечаю, мне брать Не врать не ну, надо. Ну, сейчас посмотрим. Сейчас посмотрим. Как, вы считаете, как вы считаете, на чьей территории, согласно российскому законодательству, Идут боевые действия. Ну, во-первых, боевые действия в настоящее время идут как на территории Российской Давай, Федерации. Да, давайте еще раз. еще раз. Слушайте внимательно. Я Слушайте, начинаю внимательно. Начинаю. Слушайте внимательно. Согласно законодательству, боевые действия в настоящее время ведутся как на территории Российской давайте, Федерации. Давайте еще. Отражается агрессия так и на территории Украины, Давайте еще которая раз. еще не стала Россией. Давайте еще, Давайте раз, еще, раз. Давайте еще раз. Согласно Конституции Российской, Российской Федерации, Российской Федерации так. на чьей территории, на чьей территории так. идут боевые действия? На территории Российской Федерации или на территории Украины? И там, и там. Нет. У вас только вы один, это, ответ, один должен быть. ответ должен быть. Либо там либо там, либо там, либо там. Нет. Нет. А, украинская армия... Давайте, вот, давайте еще украину. раз. Украину. Да, украину. Да, давайте еще раз. Ну, ты, вы еще раз, я вам скажу. Если давайте я, еще вы... раз, я вам скажу. Растолкуем. Скажи. Давайте. Внесли ли вы... Конституцию, Российская Федерация, Донецкую область, Луганскую, Запорожье и Херсон. Внесли ли вы всю территорию? Нет. Внесли, Внесли всю территорию. В частности, даже город Запорожье и Херсон. Можете посмотреть город Запорожье, он как бы уже внес в вашу Конституцию Российской Федерации. Хотя войск там не было. Лу, Донецкую, Лу, Донецкую внесли всю территорию, хотя половину. Луганская, я говорю, побольше взятую, вопросу нет. Так что вопрос я задаю. Еще раз, что вы поняли, еще раз. Согласно законодательству Российской Федерации, это я имею в виду после того, когда вы внесли все территории. Да. На чьей да. территории идут да. боевые действия? На российской. Все? А вы говорите, а вы что, говорите что вы победоносцы. Что победоносцы. Вот и на этом мы, все, не, не, не. что надо. Мы везде проигрываем. Это ж, я ж не говорю, это ж, по факту, это ж вы проигрываете. Я могу даже мы и это мотивировать. мотивировать. Мы и проигрываем. Ну вот, вот смотрите, смотрите. Смотрю. Киевскую, так. Киевскую, Киевскую область оставили. Подождите, а Киевскую область а, оставили? Сколько, да. сколько километров особенно Кадыров. были под Киев и даже в Киев. Кадыровцы. А кто такие кадыровцы? А, ну ты если, а, ты, если ты если ты лепишь горбат, ну тебе нет, какую подождите. зону надо, если ты не знаешь. Войска, войска, войска ведут. Государственные э, Министерство обороны. А кадыровцы не а государственные, Государственные. Кадыровцы, а кто такие кадыровцы? Не знаю, не знаю. Это частная армия. Не знаю. Это армия. А частная армия? Нет, я спрашиваю, кадыруются, это, это частная армия, да? Частная армия, да? Нет. У нас. Я вою... спросил, кадыровцы, это частная армия или нет? Не-не-не-не-не-не-не-не-не-не. Я так про такую армию не слышал. Не слышал. А что не делают Кадыровцы на территории Украины? Кто такие Кадыровцы, я не знаю. А, ну, я слышал то, что глава Чечни Кадыров есть такой. Есть такой. А на Украине тоже Кадыров есть? Нет, он боится сюда он боится, заехать, потому что. Михалы, <связывая> а так... меня зовут, очень, очень приятно. Так а кто? Так... Меня очень, очень приятно, что вас так мать назвала. Как? Ну вы сами представились только представили? что. Аристарх Нет, вот только что вы назвали, как бы женщина легкого поведения. Как-то стыдно мне э, повторить ваши э, вот, вот это. Я вообще не понимаю. У вас Но вы столько что сказали, что Б, Л, Я и так дальше. Я же еще. Но ж вы только что сами сказали, что вы я тут же сказал, Микол. Я не понимаю, вы это самое. у вас слуховые галлюцинации? Нет, да, у меня все нормально, у меня даже в записи идут, если надо, я повторю. Да, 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 да. Да, да, да да да, да. да, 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 Нет, мы да. только что сказали, что у вас женщина легкого поведения. Я так, да, я, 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 как только, могу к ты... вам обращаться, украинец? Ну, я что только что сказал, Микола. вы не кипишитесь. Чего? Кипиш не нужен. Чего? Чего? Я говорю, где побеждаете-то? Мы так, проигрываем везде. Я мы везде проигрываем, я мы везде спорю. уступаем я спорю. великой украинской армии. Я, я, я не спорю даже. Вот. Под, э, мы уступили уже и Бахмут уступили, и Авдеев. О, Сейчас это же, как, как, как вы думаете? Подожди, подожди, подожди. Вот как, ты, как ты думаешь? Нью-Йорк вы победили в Нью-Йорке. Да. Все, Нью-Йорк это уже это... Это, ну, ну, как бы, ну, как, как это, блин. Я даже вот, поражает меня Нью-Йорк, Нью-Йорк, Нью-Йорк. Откуда на Украине взялся у Нью-Йорк? Я понимаю то, что, ну, как бы, э -э, ЛГБТ-сообщество украинское, оно, ну, так сказать, э -э, делает там определенные вещи для удовлетворения э -э, старичка. Ну, какое гнусное коварство полуживого забавлять. Тарасыку, ну что ты, господи, ну я вот как бы это самое, ну то есть государство победитель, как вы думаете, чем закончится вся вот эта бодяга, которую вы развязали? А тебя, да. Мне? Ну, э, ну, слушай, мне чем дольше, тем и лучше. Можно один еще? Можно чем мне меньше у вас останется? У таких тарасыков умных, Можно еще вопрос задать? Алло, можно мне еще будет один слушать. вопрос задать? Пожалуйста, пожалуйста, задавайте любые вопросы, отвечу. Скажите, 24 февраля 22 года внутренний валовый продукт Российской Федерации погоняло укурок Вольп Пляшеве, после 19 года упущенный от Зеленского, дал задание денацификации, демилитаризации, и освобождение Донецкой и Луганской области и выйти к административным границам. Вопрос? Выполнены ли все задачи или какие задачи выполнены после указа 24 февраля 22 года? Прошло уже 913 день. день. Послайте. А я ж не спрашиваю, что ты хочешь, а я слышу, что от тебя воняет. Я спросил тебя, выполнены ли задачи за 913 дней, которые были поставлены укурком, опущенным в моль. Я не знаю, о чем вы говорите. Давай еще раз. 24 февраля 22 года внутренний валовый продукт. Филики. Так что ты выслушай, если ты не знаешь. Я тебе еще раз повторяю. Все ясно, пашов уже, пашо уже. І так святом незалежності всіх. Юра, привіт-привіт, значить, таке, значить, Егор казав, зроби уже оту штуку. Ви розумієте, то, що ви мені там писали? Та так, наслаку, випов... так, так я вот ж питаюся тебе. Так виповни. Виконані Вам... задачі, Выполнены задачи поставлены Путіну окурок. Выполнены задачі які були поставлені 24 лютого 22. Року. Выполняє. Выполняє. Да, выполняє. скажіть іде вот, наприклад, Курская область, особливо суша, это все по плану, да, подожди. Спрашиваю, это идет все по плану. Конечно. Ну, я так и понял. Ну, так. Слушай, а вот, когда... Слушай а, а вот когда... А вот Белгород, По плану или нет? По плану или нет? А что в Белгороде? Я, я спрашиваю, как, спрашиваю ты как ты считаешь? Да я не знаю, что не в Не знаешь, я понял. Я а понимаю, как там в Ростове, как, как бы, нефтевые базы горят, это тоже поплав? По это тоже по плану? Ну, наверное. Наверное, нет. уже седьмой день горит. Ну, наверное, это ж я понял бы вместо газа, как бы обогреваете население. Слушай, а, а течение... ты... Это я ж понял, ну не перебивай меня, ну зачем ты... Ну, зачем не, подождите, ты? вы что-то уже... Должен... Да ну зачем же ты? Ну ты сказал по плану, я как бы... Да ну подчеркиваю план. Я, я в этом году был в въех... нью я ж тебя спрашиваю, по плану или не по плану идет, и уточняю все. Слушай, слушай, а ты не скажешь, слушай, вот а ты попал, утырга... да, да подожди, ну не спеши, ну не спеши, ну ну вы, слушай, ну что ну ж ты, тебе, может, надо грады поставить, как ты считаешь? Ты как раз у тебяшки, хорошо смотришься, Москву можно убрать, так для большего эффекта. Не кури мне в комнате, сказал! Не кури! Что То ты тебе говоришь? в зоне никто не разрешит курить. И я тебе тоже не разрешаю. Я на улице. Оно нож видно, у тебя интерьер, боже. Боже. А, ну сними, Вот, вот, сзади вот эту. Шматя, сними. У меня, сзади эти дрова лежат. Да, ну а ну сними. а зачем тебе? Да, даже хочу, у тебя такой пейзаж. Я не могу. вот смотри, У меня даже... У бочка для мусора покрашена в желтый во облакитный флаг. Да. Я да, туда мусор бросаю. Да, ну, все-таки ты Но сними все свою тряпку. Да это я же говорил. Богатая Россия в Москве. Богатая Россия в Москве. Я Слушай, в Подмосковье. А вот скажи берегу. мне, а вот скажи, а а скажи мне, а а скажи, я что-то помню, что помню, как бы по принятию решения, помню, как бы, по решения даже в Кремль кое-что полетел. Или там рут. Что там в Крыму? Я не в Крыму, а в Кремле. Что а ты забыл, что а когда какие-то да. птицы ну, и прямо на центре... Ну а что нужно сделать-то? Вот ты скажи мне, вот Тарасыку... Мне, мне кажется, тебе надо сдаваться. Сдаваться? Да, только сразу. Ну вот я готов... Ну вот, ты же да. готов... Приходите, сдамся. Ты сдашься, сдашься, слушай, сдашься. Ты даже, ты даже не понимаешь, ты главное, знаешь, что я тебе скажу? Вот я как-то заметил, слушай, я буду говорить, я как-то заметил, говорю с молодежью, ну, приблизительно, ребятам там 19-20, они более-менее умнее, они что-то читают, интересуются. А ты сидишь, смотришь вот эту, как его, ваших ну, закадычных вот это, как бы сказать, стукобеевых, соловьевых, знаешь, вот это ты слушаешь, и ты думаешь, что ты все знаешь. Понял, да? Нет. А ты немножко хотя а ты бы подымился. Не... Вот, вот, вот а я тебе ты вопрос. Ты меня Слу Слушай, я у меня думал... телевизора нету. То есть я понял, что не, не это сам. Но это тебя от криминала не освобождает. А Соловей, тебя это от криминала не, не освобождает. Скобиева тебе нравится? Слушай, это не имеет кого? Шо ты унитаз, вонючек. Присунуть не... Слушай, Уже. слушай, она ж у вас живет. Да подожди, Сколько не ты. Либо ты... Зачем ты со мной говоришь Я так? говорю, очки. Зачем укуляры, ты? У меня, кстати, очков нет. У меня окуляры. Очки-то это у вас. Очки. Ну все на очки-то. На очки, на очки. Окуляры. Вот слово око. Ты понимаешь? А очки это у вас. Слушай, вот хочу... Турасыку, ты как у вас... так, слушай, ну ты выучил вот этот Тарасик, Татарасик. Ну что ты, Татарасик, это ж Тарасик, э, народный герой, який вот с э, и вообще вот э, раздавлю. А у вас, Иванушка, дурачок. О. А у вас, Иванушка, дурачок, сказочный герой. О. А, во, во, во! Слушай, вот хочу тебя спросить. Харько... Слушай, хочу тебя спросить. Харько... Так, слушай, ну давай, давай я тебя спрошу. Ты что такое? Ну слушай, давай, слушай, давай, ты слушай, не отвечаешь, чтобы... Что Скажи мне такое дело. Скажи ты мне... думаешь, что... Слушай, либо ты будешь слушать меня, я ж тебя звук выключу. Я, И, я, ты я ж вас на... руковожу, ты, ты, ты ж васа. Тебя нельзя люди пускать. Какого ты года? Какого ты года? Слушай, давай еще раз. Я Какого выключу. ты года? Я, если ты решишь комбинацию. Какого ты года? Я говорю, если ты решишь комбинацию из трех цифр. Равняется моей... Какого ты года? Я тебе... Ты слышишь Есть, я тебе скажу, если ты решишь комбинацию из трех цифр, и вычисли сколько мне лет, начинай. Давай, давай. Если взять число 6 плюс 7 умножить на 8, Что еще раз? Если, взять число, Если 6, взять число 6, плюс так. 7 умножить на 8, 7, 8, сколько, 8 лет? сколько лет? 72, что ли? Так. Так. Ну, я тебя, ну, я помладше тебя на 5 лет. И что? А ты говоришь, что а ты, вот гол... ты... Давай, вот еще, ты да, давай раз? еще раз. А ты можешь мне... Да, давай еще раз. Если раз. взять число 6, 6, 6 плюс... 7 умножить на 8. 7 умножить на 8. Ну, 62, хорошо, на 10 ошибся. Ну вот видишь, уже ты, видишь, как бы, ты, ты уже понял, кем я. А, ну что же мы тебе. А я тебе вопрос задам? А наверное, ты мне ответишь, что такое число Пи. 3,4 на 3. Десятых. А я тебя спрошу, откуда оно взялось. Что такое число Пи? 3,4. Я ты не спросил. А что это такое? Это отношение. Это отношение длины. Длины? Крадию. Чего? К радиус. Длины чего? Кола. Круга. Круга. Кольца. Кольца. Ну вот видишь. Слушай, Круга, как бы это скажи, самое? Ты мне скажи, ты мне скажи такое ты дело. Ты Мне скажи такое дело. Ага. Вот скажи, вот, вот бело-синий. Вот бело си красный. Красный. Флаг. Российская так. Федерация Распийская Федерация утверждал ли Гитлер. Гитлер в декабре в декабре 43 года Понятия не имею. Видишь, а ты не Гитлер? А ты носишь? А ты носишь. Ты да носишь. потому ты что Гитлер потому лично гитлера? утверждал этот это флаг, который это у вас движется над Кремлем. Да ты что? Для армии Рога Власова! Вот так что! А, а ты ж носишь! Преступный флаг, вас, флаг, который у вас согласно закону не должно быть. Вот и все. Карасыку. Ответь, когда поляки продали Киев России? продали поляки. Да. Поляки продавали. Или... или поляки продали, или поляка продали. Было или не было. А. Поляки продали. Ну, продали. Покажи продали. мне купчик. Покажи мне покажи. купчик. Покажи. А? Покажи. Покажи. Ты скажи, покажи. да или... Нет, и покажи купчик. Или нет. нет. Вот я же тебе сказал. Покажи Купчу, где я могу посмотреть. И продавали? Я тебе, ты знаешь, что я тебе... Слушай. Да. Ване Грозному. Да. То есть, получает. Да ладно, ты уже пошел. Мне с тобой противно говорить. Ты уже поеду Ивану Грозному пошел. А Иван Грозный... Ломался? А Иван Грозный это что, руководил да. Россией? Я спрашиваю, Иван Грозный руководил Россией. Спрашиваю, Россию руководил? Россию руководил? Конечно. Или Москве? Царь Московский. Ага, так не русский. Ага, так не русский. Давай, папа. Давай, папа. Все.